и воспитывались в атеистическо-православном оккультном обществе, где оккультизм, сатанизм составляют неотъемлемую часть культуры. Единственный выход – это познание Господа Иисуса Христа. Много материалов смотрели, уделяли внимание происходящему, особенно в течение полномасштабной войны в Украине, пересматривая практически все, что только возможно. И, естественно, вызывает огорчение, когда ожидания не оправдываются и ничего не сбывается. Когда обещают, что скоро наступит конец войне, что этот ужас закончится, а в реальности война идет, есть потери людей, матери утратили своих детей и происходят страшные вещи. Бог нужен во всем. Вот даже идет война, вот знаете, 23-й год прошел, в 22-м году началась масштабная война. И начало 23-го года у меня такое озарение было. И так в духе я имею такое чувствование и в духе получаю, что может окончиться война. В этом году может окончиться война я вдохновился, и начал молиться, я сильно многим не говорил, нескольким людям сказал, говорю, может окончиться война. Не окончится, не так говорит Господь, а может окончиться война. И я дальше просто молился, как бы следил, сказал там супруге, там Майе, по-моему, сказал, нескольким человекам. И потом дальше, потом начали говорить, о, в этом году окончится война, там уже в Крыму купаться будем, там шашлыки будут в Крыму и так далее. Но помимо этого произошли еще некоторые вещи, о которых я скажу. И я понял, что проблема, и я тогда начал всем говорить, говорю, может окончиться война. А вы молитесь об этом? Я смотрел, что многие не молятся, они больше молятся на новости. Все сидят в новости, смотрят новости, то есть сфокусированы будучи даже верующие и все люди, они не на Бога сфокусированы, поэтому еще до сих пор война не окончилась. Они сфокусированы не на Бога, но они были на новости, на болтовню, которую там и так далее. И новости там чесали уже война в этом году окончится, уже там и все, все сказали. А я уже, когда я начал видеть эти вещи, я понимал, что уже есть проблема, и я всех призывал, надо молиться, чтобы действительно это произошло. Но я понимал эту проблему, что это может не произойти. Почему? Потому что если первый год масштабной войны 22 года журналисты, ведущие, аналитики, дипломаты, то есть все политики, звучало всегда Бог, Бог. Бог, Бог, Бог на стороне Украины. Потому что мы правы, мы ни на кого не нападали, мы никого не убивали, чужое не нужно. Бог, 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 везде звучал. Бог, Бог, Бог. И Рождество, когда было, президент, он всегда говорил, Бог, Бог, Бог был везде, во всем. Взывали к Богу, говорили о Боге, люди взывали. И президент даже на Рождество, он прочитал библейскую проповедь. Я подчеркиваю, что действительно проповедь, он даже он поздравлял, но это была чистая проповедь, библейская проповедь, действительно, Настолько все было божественно. И потом 1923 год. И что произошло в 2022 году? Первый год нападения, когда Украина не была готова, она смогла освободить очень много областей и освободить много территорий. А начался 23-й год. И когда я получила от Бога понимание, действительно, что может, в этом году может окончиться война. Может. Но я понял, что она не окончится. Знаете почему? Потому что в 2023 году не стало Бога. Люди начали надеяться на сброю. На президенты какой крутой президент, какой крутой командующий, какие генералы, какие армия крутая, какие у нас помощники, Европа, Запад, Америка, все помогут, все денег дадут. То есть 23-й год все, только не Бог. Что произошло в 23-м году? Крушение и поражение всех надежд. 24-й год? Мы можем видеть сплошные Кидалова, 23-й, 24 год начался кидалово, много обещаний и так далее. Написано ли это в Библии? Написано. Это было, Бог всегда говорил еврейскому народу, да, Он всегда говорил, вы надеетесь не на меня, вы на сирийцев, на Египет надеетесь, заключаете с людьми договоры, но не на меня. И они терпели поражение. Но когда надеялись на Бога, они побеждали и не выигрывали. Поэтому для того, чтобы покончилась война, для того, чтобы пришел мир, для того, чтобы пришла победа, нам нужен кто? Бог. Так какая же тайна будущего? Пророк Захария получил пророчество грядущего. Он пишет, поднял я глаза мои и увидел. Вот летит свиток. Длина его 20 локтей, а ширина его 10 локтей. И что же это за свиток? Это проклятие, исходящее на лице всей земли. Ибо всякий, кто крадет, будет истреблен, как написано на одной стороне и всякий, клянущийся ложно, истреблен будет, как написано на другой стороне. Я навел его, говорит Господь Саваоф, и оно войдет в дом вора и в дом, клянущегося моим именем ложно, и прибудет в доме его, и истребит его,